Турбонаддув. Вот что значит дрова сухие. Ну, тут ива. В основном, по-моему, только ива. Вообще конкретно. Красота. Турбонаддув аж нагудит. Не знаю, будет слышно, нет? Что гудит. Вообще конкретно. И здесь ничего не дымит. Вообще не пахнет дымком. Вот здесь вот я приклеил сюда шнурок этот. Немножко, конечно, не получилось, как хотелось бы. Но не пахнет дымком. Минус задвижек. Вот в таком положении они так не предназначены. И здесь остается щелка небольшая. И сюда иногда бывает закидывает. Но нет. Дрова сухие. Все хорошо. Вообще классно. Такой турбонаддув бешеный. Гудит. Красота. Сейчас тепло. И даже не знаю, топить или не топить ли. Ну вот чуть-чуть-то надо. Я так прям капельку сухих дров положил. Сейчас она прям моментально все это прогорит.